вечер. Думаю, что бы вам снять такого интересного. Оказывается, у нас есть Opel Vectra быстрее ветра. Итак, всем привет, друзья! Сегодня у нас на тест-драйве Opel Vectra быстрее ветра 93-го года выпуска, 1.6, механика в серебристом цвете, грязная. И вот так делаем, чтобы где ветер у нас? Обгоним все ветра. Отсюда ветер, поехали! 22-летняя машина, едем. Нейтралку надо найти сначала, где она. А, вот она. Заводим машину. Смотрите, вот, смотрите, музыка какая. Она еще молодая, эта машина. Дух-то молодой. Поехали, короче, вот первый, наверное, первый. Короче, по-быстрому вам покажу. Вот этот 1.6 мотор. Грязный такой чуть-чуть. Это все можно отмыть, конечно. Смотрите, GM, General Motors, компания представляет этот мотор. Так, все, быстро закрываем. Поехали. Нельзя. Быстро. Это же Opel Vectra быстрее ветра. Смотрите, 93-й год, Opel, аэрбаки есть. Жигули только вот недавно начали, да? У нас есть как в Audi, или это от Audi стоит, люк механический, но люк есть. Вот шторка, смотрите, панорама, почти панорамный люк. А почему почти-то? Панорамный люк есть, просто не панорам. А здесь у нас кнопки, минимальные кнопки. Здесь вот температура есть, часы, вот печка, открытый или закрытый дроссель, и вот на себя и в пол. Все. Тепло, холодно, тепло, холодно. Здесь у нас, смотрите, магнитофон. Смотрите, это у нас как закрывается, открывается. Вот это сейчас уберем чуть-чуть. И у нас это закрывается. О, смотрите, как круто, да? Смотрите, вот открываем, как вылазит. Закрываем, он туда заходит. Это же у нас нанотехнологии. Опять это ставим на место. Смотрите, ручник. Смотрите, здесь самое крутое приспособление. Красная кнопка. Это у нас вот она, красная кнопка. И это, я думал, турбо. Сейчас 5-я скорость включили, нажали, полетели. А это, оказывается, у нас что? Сигнал. Но, все, машина, у нас спидометр до 220 км в час. Ну и это нам хватит, чтобы обогнать ветер весь. Здесь у нас вот свет включается, как во всех немцах. Регулируется пластмасс. Смотрите, что радует. Пластмасс такой вот, как кожаный, что ли. Не такой деревянный, как в этих приорах Гранта. Конечно, я люблю эти машины тоже. Но, смотрите как. Панель уже сделана. В то время ключи утопленные. Смотрите, как, например, засовываете туда как-то. Даже не видно, надо вот так смотреть как-то, да? Сажусь я сзади, и оказывается вообще не для меня сзади сидеть. Смотрите, всегда рядом с тобой. I love you. Вот будем вот так сидеть чуть-чуть. Но смотрите, у меня башка вот задевается, да? У меня вот башка задевает. Ноги нормально, башка только вот задевает немножко, не очень, короче. Но если вот так чуть-чуть развалиться и вот так I love you сидеть, то все нормально. А дверцы внутри это уже не открывается, но остальные три все открываются. Электростеклоподъемники, не слышу. Машина на веслах. Будете себя чувствовать как в катере. Вот так будете сидеть. Чук-чук-чук. Потом опять чук-чук-чук. Закрываем. Все.
короче, сзади неинтересно. Это же Opel Vectra, быстрее ветра. Быстро закрывай машину. Смотрите, как обтекаемость машины. Вот так машина идет. Антенка такая маленькая у нас. Колеса. Какого радиуса, думаешь? 14 радиуса колеса у нас стоят. Вот, смотрите, задница вот так вот. Обтекаемая такая. Но зато как будто зад отрублен. Перед вот такой весь круглый идет, и зад вот так отрублен. Машина, смотри, машина в идеальном состоянии. Перед весь. Машина 93-го года. Машине уже сколько? 23 года. Уже совершеннолетняя. Можно обгонять все ветра. Все, мое шпили-вили. Все, короче, едем. Машина снаружи видели. Короче, быстрый такой трэш. Обзор, поехали. Вот, ставим первую скорость, машина едет. О, 22-летняя, совершеннолетняя машина. Вторая скорость. Руль такой маленький, интересно. Как бы и большой, объемный. Маленький такой, интересно так ехать. Вот, третья скорость. Быстрее ветра. О, ветер. Никакого ветра на улице. Уже мы обогнали ветер. Поняли, это 40 км в час едем, ветер обогнали, ё-моё. Разворачиваемся, здесь стекла. Вот, вторая скорость. Машина 1.6. Разворот. Конечно, я привык на мерсовский разворот, но машина тоже нормально разворачивает. Едем, смотрите. Разгоняемся. 1.6. Вот, яма. Говно. Там говно. Вот, резко поворачиваем. Сейчас тормоз проверим. Если машина не затормозит, то едем в кабана. Не, машина нормально тормозит. Я чуть-чуть раньше еще нажал. Руль, смотрите, какой. Во! Машину проехали быстро. Дальше едем. Смотрите, тянет машина. Разворачиваемся. Еще раз смотрим, сколько метров нам понадобится. Резко поворачиваемся. Вторая скорость. Быстро. Едем. Тормозим. Быстрее ветра, Opel Vectra, реклама 93-го года. Сигнал обязательно надо. И все. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, обязательно делайте репосты. И оказывается, хорошая машина, все нормально. Подписывайтесь обязательно.